начинают цвести розы в моем саду. Вот такие прекрасные розы. Это Глория, любимые розы моей мамы. Всегда маму вспоминаю, когда она цветет, эта роза. Вот такая шикарная, огромная бутон. Вот такая миленькая розочка, малюсенькая, нежная, красавица. Еще такая. Нежнейшая. Черные зацветают. Завтра будет полностью цветущий куст. А это пионы. Пионы в этом году радуют. Все радует в этом году, конечно. Вот ирисы уже отцветают. Последний ирис желтый. Красавец. А пионы еще будут, наверное, недельку цвести. Такой сегодня вечер хороший. Уже почти 9, а комаров нет. Прекрасно. Можно жить.